Всем привет! Наступила весна, значит, время выходить. Всем привет! Наступила весна, значит, наступила пора выходить на всякие там шашлыки и прочую хуйню, блядь, да. Вот такая вот хорошая погода, птички поют там, вот расцветает все, вот тут уже травка появилась, всякие там подснежнички, летают, блядь, шмели и прочая хуйня мелкая, блядь, клещи там повыползали. Ну, нормальная всякая штука. Вот, и я типа решил как бы выбраться тоже так, на так называемую природу, в так называемый лес. Ну типа на мясо ебать дорогое нахуй, вот эта вся хуйня. Ну так чисто в соло. Попробовать развести костер и сосисок банально пожарить. Вот сейчас буду, блядь, пытаться разводить так называемый костер. Вот. Здесь вот я подготовил полянку-малянку. Всякие, блядь, тут палки, нахуй. Ну, надеюсь, у меня получится что-то развести. Я на самом деле, блядь, пиздючестве, мы нахуй пиздюками, как только куда-то выбирались, там типа всякую залупу, всегда получалось разводить. Я боюсь, что сейчас, блядь, нахуй какая-нибудь животина появится, мне ебальник нахуй раскрошит. Вот, поэтому надо ухо востро держать, как бы, да. Вот, таким вот образом. Сейчас попытаюсь я себе сделать так называемый костер. Нахуй. Так. Ну, накидаю всяких палок, блядь, тут в целом дохуя сухой листвы всякой, залупы, блядь, мокрая. Какого хуя мокрая, блядь, не было дождя 1000, блядь, миллиардов лет, нахуй, тут, блядь, пустыня должна быть. Вот, ну сейчас, блядь, попробую насобирать всякой хуйни. Посмотрим, что, блядь, получится, не получится, нахуй я вообще это, блядь, все снимаю. Да похуй в целом, да, развлекаться-то можно на выходных-то на моих-то выходных-то развлекаться можно. Вот. Ну, сейчас, блядь. Сырая. Да что ж такое-то, блядь? Что за залупа? Ладно. Ох, блядь. Сука, эти палки. Ну, погода, правда, охуительная в целом. То есть можно поприкалываться, что-то хуйней пострадать. Сейчас попробуем построить какую-нибудь такую залупку. Чтобы. Хотя надо, наверное, чуть ямку выкупорить, блядь, чтобы это нахуй тут не спалить этот прекрасный лес. Прекрасный лес не спалить. Здесь я слышу, что бормочу тут, блядь, сам себе под нос. Корневичи все. Хотя, блядь, нахуй все в пизду. То есть это все бессмысленные действия. Если не получится, то не получится. Просто в сухую, блядь, похаваю эти, блядь, ебаные сосиски. Некий бушкрафт-влог, да, то есть некий бушкрафт-влог получается. По-моему, далеко, блядь, как-то отошел. Надеюсь, хоть как-то меня слышно. Ну, похуй, ладно. Если никого не слышно, блядь, то не будем выебываться. Корень, блядь, какой-то, нахуй. Корень, блядь. Грибов нет еще пока что. Хотелось бы грибов пособирать, но грибов нет еще. Рано. Ранняя весна, ну как, середина, блядь, уже весны, нихуя себе. Как время там, блядь, летит. Сейчас накидаю всяких палок, хуялок, блядь. Там что-нибудь листвы какой-нибудь подложу. Нахуй. Попробуем развести некий костер. Сырая. Что ж такое? Вот тут палка какая-то, блядь, вот тут. Это нормально в целом. А на чем я сосиски жарить буду? Да ладно, найду какую-то палку, либо на ноже пожарю просто, да? Ну я хуй знает, тут нихуя тут не видно. Короче, здесь я поскладывал таких палок. Ну это большой кострище нахуй не нужен, правильно? Мне так чисто поугарать в целом. Вот, в целом. Большой костер можно не устраивать. Большой костер.
блядь, животные какие-то, нахуй, блядь, прутся, тусуются, блядь, и, сука, мне это, нахуй, не устраивает вся эта, блядь, тема. Вдруг, блядь, сосиски у меня подойдут, отберут, либо еще что, я хуй их знает, блядь, животных. Оп. Я вот нихуя вот наложил что-то. В целом-то, блядь, немного не надо. На открытом огне буду жарить. Да как тушить? Как-нибудь потушу. По-пионерски, блядь. Ну так. Вот. В целом норм. Его сейчас трясли всякие наложить. В целом она сухая такая. Вот, типа под это все залупы. Под эту всю хуйню наложить листвы. Поджечь попробовать. По идее это должно сработать. Листвы тут дохуя, сосен еще осталось, нападавший. Я думаю, все будет в порядке. Думаю, все будет охуительно, надеюсь. Сейчас так, блядь, еще подкидываем какой-нибудь палок тут походим. Давай попробую развести уже хули, да, тут вала ебать. Есть зажигалка. Зажигалка Биг, норм. Тема. Я не знаю, блядь, ну, может быть получится, может нет. Давай попробуем. Опа. Давай костерочек сгори. Ну, вроде и пошел процесс некий. Может даже получится что-то. Может быть даже что-то выйдет. Может быть даже что-то выйдет. Поднись, наверное, положить. Ну, сейчас как-нибудь, блядь, разберемся, да? Сверху пожжем тут, блядь. Начинается горение и сразу заканчивается. Хотя нет, разжигается постепенно. Сейчас мы, блядь, тут все нахуй сделаем как велено, как надо сделаем все. Костерочек здесь есть, все нормально. Да. В этом плане все в порядке. Зажигалочка, конечно, пиздата, без розжига разжигать, но я думаю нормально все. Тухнет, блядь. Что тебе надо? Давай, лови. Ну да, костерочек что-то не особо для стремится разгораться. Как, блядь, сука, леса разгораются, нахуй. Я тут, блядь, колупаюсь с открытым огнем, нахуй. Они просто так вспыхивают, блядь. Вот нахуй кем надо быть, как это нахуй надо сделать, чтобы вот сам разгорелся. Это все, блядь, нахуй не просто так. Это, ну, не просто так, блядь, эти. Они не просто так загораются, короче, да. По-любому кто-то за этим стоит. Вот 100%. Потому что просто так, нахуй, ты ее, вот, блядь, хуево разожжешь, да, даже в микрокострище какой-то. Ай, блядь, сука. Я обжегся зажигалкой, дебил. Да, чую я нахуй, блядь, буду сырые. Чую я, блядь, нахуй сырые сосиски буду жрать. Потому что нихуя, блядь, не выходит. Не разжечь, ничего. Да как же я интересно уже сделал, блядь, физически-то, а? Тоже всегда охуенно разгоралось, без всяких там, блядь, розжигов там, хуёжигов, блядь, без всего вот этого вот. Здесь хоть слышно, что я там бубню, а то я, блядь, там это... Хоть костер-то видно. Вот это, наверное. Вот здесь костер. Да вроде видно. Но огонь его отлично будет видно. Побольше всякой листвы сверху, что ли, надо наколупать, да? Чтобы это все разгорелось. Здесь зажигалка, соответственно, не кончится, блядь, тут будет пиаска, так называемая.
можно сверху накидать, да, всяких палок еще сверху. Вот всяких таких вот, блядь, стружки. Всякой палочкой вот такой вот. Никуда шишек нет, это не его лес, а шишек нормально разгорается. Всегда нормально шишек разгорается. Ну посмотрим, сейчас что-нибудь, блядь, еще, может, придумаю. Вот я хуй знаю. Похуй. Сверху палок накидать на эту залупу. Ну сейчас что-нибудь, да, блядь, да сделаем. Я, блядь, разожгу этот костер, нахуй. Я вам, блядь, говорю, я разожгу. Нахуй. Так. Закурим пока сигарет. В целом, да. В целом погода реально охуительная. Типа выйти на природу, это, блядь, несложно. Взял, обулся и пошел. Что-то буквально там типа мясо какое-то. Да нахуй тебе мясо. Можно же просто типа ебануть там. Сделать там какой-нибудь. Ну, для сосисок буквально там нахуй хлеб, если ты мясо не ешь, дебил. Хлеб возьми пожарь. Типа и покайфуй от погоды просто. Это я сейчас пизжу, а так в тишине тут прекрасно. Птички буквально поют, типа какие-то, блядь, мыши бегают, блядь, эти жужжат всякие пидорасы мелкие. Клещи хуй знает, может есть, может нет. Но я потом тебя проверю как-нибудь. Блядь, сильно обжег шею. Неприятно. Первая травма. Первая травма от похода в лес. В целом, интересный опыт нахождения в лесу. В целом тут еще не так одиноко, а вот типа в каком-нибудь таком жестком лесу прям типа зайти, ну главное не заблудиться. Прям если в жесткий лес зайти какой-нибудь, то, наверное, там вообще можно пропереться лютейше. Вот. В целом классно. В целом охуенно. Без всякой музыки, блядь, в ушах, вот это всю хуйню не надо. Вот. Телефон можно даже выключить в пизду. Ну хотя не, можно оставить поснимать чисто, чтобы ходить потом, типа смотреть на фотки, типа ебать, там, типа, красота, вот тут я был, классно, вот тут такие перепады высот, пизда. Тут, кстати, вот охуенно. Вот где я сейчас нахожусь, тут всякие там, блядь, холмы, овраги, блядь, вот это все. То есть тут в целом классно. Ничего не скажешь. Очень нравится мне в лесу. Очень нравится мне в лесу, правда. Особенно вот тут сейчас подснежники цветут. А хуй знает, видно на камере, нет, но тут типа синее, блядь, желтое, фиолетовое. Но сейчас они что-то еще немножко подспали, так сказать. Вот. Блядь, всякие мыши бегают, нахуй, это полный пиздец, сука. Всякие шумы, блядь, хуй просышь. Птички летают. Солнечно сегодня не особо, так, типа пасмурно, но наоборот хорошо, не ебет солнце, сука. Не светит. Ты грибы только тутовики, блядь, вот на деревьях растут, тутовички. Ну это ладно. Это такое. Вот. В целом, хуйня. Ладно, сейчас буду еще раз пробовать развести костер. Что это получится, что-то не получится, блядь, посмотрим. Нахуй. Нахуй. Посмотрим нахуй. Может сейчас сишку-то, ну вряд ли, блядь, ну ладно. Что-то у меня надежда все меньше и меньше на то, что я костер разведу. Потому что я дебил. Я сдохну в лесу сразу, как только туда попаду. Настоящий лес. Шизолес, так называемый. Шизотерик, блядь, неофолк, шизолес. Вот это все хуйня, знаете, да? Все читают по букве неофолк, наверное. Ой, что-то пошла какая-то хуйня, кстати. Ой-ой. Ой, костишенка воняет. Класс. Давно не вонял костром. Зажигалка это такое, для дела разжигать, конечно. И похуй. Надо было какой-то тип розжига все-таки взять, да? Чтобы не ебаться с этим 1000 лет. Сразу. Вот здесь листва, она вроде берется и тухнет сразу, блядь. С этих палок туда накидать травы всякой, я ебу. Может же получалось, нахуй, когда-то, давно. Я уже, блядь, не первый год, нахуй.
хуйней страдают все. Эти пальцы пожгли себе в пизду. Вот он вроде дымит, что-то, блядь, пердит нахуй, но нихуя не выходит. Нихуя не выходит. Сырая. Микропалочек, наверное, не хватает, да, всяких? Некое подобие костра сделать. Некое подобие. Да, блядь. Так. Да, все больше и больше мне кажется, что я буду сырым жрать нахуй сосисон. Надо со всех сторон, наверное, хуйней заниматься, да? И тут поджечь, там поджечь. Эх, блядь. Эх. Сука. Она сверху, по идее, не должна. Ну вот что-то начинается какая-то поедистика, блядь. Ну ты здесь снизу должна гореть, да? Во, что-то пошла. Хуета, она еще притухнет, наверное, да? Ну я хуй знаю. Должны же браться эти, блядь, палки, которые там внизу. Но они что-то не хотят браться совершенно. Никоим разум. Что-то начинает хуйня какая-то, да, происходить. Что чтобы не кидать всякие залупы, типа. О, пошла, сука! Пошла рванина, блядь. Давай, гори. Топливо, требуется топливо, костру. Вон, идет что-то, по-моему, да? Что-то идет, нахуй, что-то выходит. Что-то получается. Что-то получается у меня, да? Ох, блядь, эти костры, нахуй, заебешься. Надо было просто рожек взять и не ебать себе мозг, нахуй. Оно бы за 3 секунды всполыхнуло, блядь, и все бы там, блядь, пошло как по маслу. Без всякой хуйни. Тут, бля, благо палок всяких дохуя наломали. Какие-то, блядь, животные. В целом, думаю, мы справимся. Ну, я справлюсь. Кто мы-то, блядь? Я справлюсь. Ну, вроде что-то такое происходит, что-то начинается в целом, да? А вот оно идет, а я, блядь, не придумал, на чем я буду жарить, блядь, эти сосиски. Да на ноже пожарю, да, хули, да? Правильно. И ничего тут это не надо. Ну все, вроде он пошел, в принципе, не должен остановиться. Никакой хуйни не должно произойти. Ну, блядь, часовые подтягиваю. Ну да. Все, заебись. Ну такой небольшой костерок, без всякого фанатизма. Делается типа без хуйни. Ну с этой стороны хуёво, что-то, блядь, поджигается.
такой небольшой костерочек. Думаю, на нем уже, в принципе, можно что-то приготовить. Ну так. Я взял с собой, я не знаю, стоит ли жарить хлеб какой-то там или в пизду. Сосиски. Сосиски. Великолукский мясокомбинат. Самые дешевые сосиски, которые я там в ленте нашел. В целом я их хаваю уже некоторое время. Со всякой гречкой там, блядь. Ну, сосиска как сосиска, да, казалось бы. Ну и в целом оно так и есть. Сосиска как сосиска. Да на ноже пожарю, да, нахуй эти, блядь, палки ходить искать, стругать, блядь, в пизду. Так, чисто пожарю, без хуйни. Хлебушек взял, хлебушек. Так, чисто, чтобы не чистые сосиски жрать, блядь. Ну, завтрак так называемый. Сейчас утро, блядь, я вот не знаю. Проснулся утром, да, и чё надо? Ну, в лес идти, правильно. Хули тут. Просто раз, взял, проснулся, типа, позавтракать, да. Хочется тебе позавтракать. Ну, блядь, чё, в лес иди. Ну, блядь, костер разведи, сосисок там, блядь, пожарь, мясо, поохоться на кого-то, если у тебя навыки есть. Если ты такой крутой, блядь. Поохоться там, блядь, мышей полови, птичек постреляй с рогатки, я хуй знает. Типа того. Ну, сейчас тут как-нибудь разложусь. Ой, ебать, на отвертке, блядь. На отвертке я, пожалуй, на отверточке я, пожалуй, пожарю данную сосисочку. Без всяких там проволочек. Отвертка есть, вообще топчик. Во, отверточка. Погнали. Ну, не думаю, что буду хлеб жарить, потому что лишний раз ебаться с этим. Вот. Ну, сейчас мы попробуем, да. Тут жар идет такой нормальный, типа, я думаю, сосисочка, блядь, обжарится только так. Ну, ножик надо все равно достать, да? Я всегда свою ношу с собой. Это вот, типа, я, блядь, не в поход собрался, нихуя. Я всегда, блядь, сука, отвертку с собой ношу. Блядь, всякую вот эту залупу. Мультитул, так называемый. То есть, оп, тут и плоскогубцы, и там дохуя всякой хуйни. Но меня сейчас интересует именно ножик. Вот и ножик есть, конечно же, ебать. Всегда ко всему готов. В частности, к походу. То есть. Раз. Ну, жар идет, типа, да, заебок. Вообще то, что надо. Разводить, блядь, и полюбится нахуй. Типа, я не знаю, что я бубню, блядь, меня слышно, не слышно, я ебал его рот. Но если что, так похуй, правильно. Сам факт. Сам факт, то, что ты этой хуйней занимаюсь, уже, я думаю, типа, довольно забавен. Ну, что-то уже начиналось, да? Нет, не все равно, нет. А мы сделаем нахуй по-умному. Или не сделаем. Ну, похуй. Руку ждет. Шкварчит, хорошо. Надо пониже было закрепить, наверное, телефончик как-нибудь, да, чтобы тут поближе все. Но это на следующий раз. Блогинг, некий бушкрафт, да. Все на опыте приходит. Выживание на опыте, все на опыте. Сейчас мы, блядь. Ну, в принципе, ну не, она такая, чисто теплая, блядь. Но нихуя с ней не произошло. Мне еще вторую жарить. Я тут, если что, весь мусор соберу нахуй, чтобы это не всякие там это, не проблем не надо от лешего. Леший, блядь, еще тот хуесос. Потом придет ночью, блядь, это и потом думай над поведением своим. На отвертке, блядь, пожарить вообще топчик оказался. Правда, руку жгет, она такая не длинная. Не длинная, так сказать. Не получилось ничего. Надо было подумать над этим, наверное, да, взять какую-то
положение придумать, как вертел, вертел. Типа навесить тут нахуй, чтобы она ее покручивать, да? Вот такая хуйня. Ну типа уже жареной сосиской пахнет, да, костром. Чё нет-то? Зарели, наверное, чтобы на углях жарить, не на открытом огне. В принципе, это не важно. В принципе, это не имеет никакого абсолютно значения. Потому что я тут контролирую температуру, я не вижу, что у нас горит тут сосиска у меня. Будет очень приятная, сочная, такая, типа, со вкусом паленого дерева, запах. Да, классно пахнет, типа, даже не гниением никаким, там, сука, не растекается, не плавится. Хорошие сосиски, великолукский мясокомбинат. Это не реклама, потому что хуесос, кто мне рекламу, блядь, купит. Короче, просто норм сосиска за дешево, типа, нормально. Руку жгет, пиздец. Надо будет что-то подлиннее придумать в этом плане. Мне жарко, прям уже жарко, прет жар нахуй. Сейчас, может, даже подразденусь. Включим. Ну, в принципе, на это можно сесть, я думаю, да? Это будет классно. Это будет охуительно. Раз. Главное, чтобы она не попалилась. Оп, хуяк. Ну и в целом, блядь, можно сидеть, варить, жарить, готовить. Я думаю, да. В целом, особо-то ее не надо там выжаривать. Там здесь сейчас положим. Ой, да она хорошо, блядь, пожарилась, оказывается. Где вторая? Ага, вторая сосиска найдена. Сейчас мы еще вторую, блядь, пожарим, чтобы был полноценный завтрак. Полноценный бушкрафтерский завтрак. Ебать, сука, что-то, блядь, эти паникуют птицы. Не ссыте, все нормально. Я сегодня без рогатки. Так. Оп. Хуяк. Все, насадил, блядь. Вторую сосиску. Тоже жарим. Тоже жарим. Ай, блядь, сука, жжет руки. Пиздец. Как и буду тушить костер, я хуй знает, я воду не брал. Ну, что-нибудь придумаю. Как-нибудь я все-таки с этим справлюсь, я думаю. Дымит, блядь, пиздец. Надеюсь, мне реально ебальник не строит никто. Ну, посмотрим. Я про, типа, там всяких баб-яг, леших, прочих, блядь, нечисть. Так называемую прочую нечисть. Вот. Красота. Блядь, только реально, надо с этим потом в следующий раз, как пойду, надо взять что-то типа подобие шампуров неких. Чтобы это... Ух, я еще так хорошо сел, типа, от дыма. Обычно, знаете, когда жарят, я сейчас это сказал, так и произойдет. Когда костер разжигаешь, он всегда летит, вот всегда, блядь, летит в ебало. Сегодня мне повезло, и он всегда летит от меня. Куда-то туда. Вот. Ну, надымило тут пиздец, конечно. Ну, я прям так нормально пожарил сосиску, с этой не знаю, буду ли так въебаться. А я, блядь, въебал в пепел. Не знаю, видно, не видно, но он реально пышный, типа, нормально. Ну, такой маленький костерок, а вам большого и не надо. Нужен жар, чтобы пожарить сосиску, а не, блядь, кострище на пол леса, блядь, да? Вот. В целом охуенно. Пиздато, я считаю. Руку жжет, блядь, как пиздец.
спалить куда-нибудь за пределы. Сейчас, давай-ка мы обезопасим. Немножко непродуманный вариант был. Если что, можно землей все засыпать в целом норм. Нормально. Ебать, что я листвы нанес нахуй на куртку. Почистим, ничего. Ай, блядь. Больно села, она тоненькая, блядь. Все камушки, все эти, блядь, палочки, нахуй, они покоя не дают. Просто так сидеть, это тоже надо момент продумывать, на чем сидеть. Она уже, блядь, кстати, она лопается, то есть от жара, то есть это, то есть, скрывается, соки пускает, потеет сосиска. Ну так, опять-таки, без фанатизма. Ай, сука, горячий. Так, это мы сюда забираем. Вот, хлеб. Да давай, да, чуть-чуть, чё, блядь, чё бы нет. Ну так, хлебушек чуть-чуть так подпалить. Когда блядь, плита хуячит. Подпалим хлеб. Он такой, типа, как тост был. На рулетке, блядь, на отвертке. Вот, надеюсь, она не попалится. Но пока не попалилась, вроде крепкая. Да в пизду не хочет она особо обжариваться. Хотя нет, да, твердости. Наверное, надо делать по-умному, да? Вот так надо делать, если видно, чтобы он прямо стоял. Для всех моих друзей, подписчиков, что это можно сделать. Вот, блядь, реально, вот запишите, вот выйдите в лес, запишите подобный какой-то, блядь, видос дебильный, придурочный. Я бы ухахатывался, сидел с каждого просто, типа, как последний день. Просто угорал, как не в себя. Как сейчас. Я сейчас буду нахуй это все отсматривать, и, наверное, блядь, усусь. И кучу выложу. Ну не, я выложу по-любому. Как вся это запотела, нахуй. Пожарилось уже само мясо, блядь, плоть человеческая. Хорошо я пахну, ну, класс. Но опять-таки, без фанатизма. Без фанатизма. Раз. Все откладываю в целом готово. В целом все готово. Сейчас мы будем все это пробовать и кайфовать, наверное, в целом. Как раз костерочек догорает. Наверное, я его тушу сейчас как-нибудь, да? Типа черноземом нашим, нахуй, любимым. Позакидываю. Нашим любимым черноземом. А, да все, он не горит. Все, готово. Затушили костерочек, чтобы он дымит, конечно, но я думаю, хотя нет, это угольки еще есть. Сейчас. Нахуй, блядь. Вот, сука, дымит, блядь, одна гнида какая-то. Нахуй. Вот таким образом тушится костер. И тушится вообще любой, нахуй. Любое живое существо и неживое. Но я тут еще буду. Я думаю, если что, блядь, всколыхнет, я это проконтролирую. Ну, в целом, да. В целом все, костер потушен. Лес обезопасен, природа, блядь, живи дальше. Так уж и быть. С моего, блядь, благословления.
Эх, не знаю, слышно там что-то, не слышно было. Я не знаю. Может быть да, а может, блядь, и нет. Ладно. Сейчас будет некая дегустация. О, блядь, уголек там попал на куртку. Так. Вот, так, нужен для этого нож. Я планирую сейчас разрезать эти, блядь, сосиски. Вот. И уже начинать есть. Я тут в дупле нашел вот данный экземпляр. Знаете, ну я слышал рассказы про то, что белки у всяких там людей, которые в походы ходят. Ну, ходят люди в походы, на рыбалке, всякую такую хуйню. Белки вокруг и всякие мыши, блядь, шныряют. И пиздят у людей там консервы, блядь, напитки, вот всякую такую хуйню. Видимо, тут недавно кто-то был до меня. Тут дупло поблизости буквально было. Раз, смотрю, что-то блещет, блестит нахуй. Хуякс в дупло, а там вот, блядь, энергетик Торнадо Энерджи. То есть найти еду в лесу не составляет никакого труда. Как всегда, в целом. Тут дохуя живности, и даже вот такая хуйня происходит. То есть это все легко и просто делается. Не тупите. Сколько, блядь, я записываю? Блядь, 40 минут тут ебусь. Это пиздец. Время летит нахуй незаметно в лесу. Просто пиздец. Так. Сейчас мы тут все уложим. Это пока пусть тут лежит. Раз. Ножичек берем. Так, какая-то жучина ползет. Раз. Так, разрезали. Положили. Ну и вот блюдо готовое. Конечно, криво, блядь, порезал. Вот некий бутерброд получился, да? Соуса я, увы, не нашел в дупле, только энергетический напиток. Ух ты, прям эхом отдалось. Красота. Ну, ребят, вот такой вот у меня завтрак, получился на костре. Так, буквально, ну вот сколько я тут проколупался, наверное, с костром минут 10-15, да, но он разгорелся без хуйни, без всякой, вот с обычной зажигалки. Без розжига, без нихуя, просто пособирал тут листвы всякой какой-то, палочек. Ну и получился костер. Небольшой, да, но можно его сделать больше. Тут этого добра, блядь, дохуища. Можно хоть весь лес спалить. Но я не рекомендую этого делать, чтобы потом вернуться в этот лес. Ну, потому что тут прикольно. Вот, короче, все это, блядь, элементарно, нахуй, и просто. Я, блядь, никогда таким соло не занимался. Всегда что-то там с друзьями в детстве, какой-то хуйней на речку ходил, страдал, да. И там мы вместе что-то разжигали всегда. Все нормально. Ну, в целом, в этом нет ничего сложного. Все охуенно. Топчик. Вот именно, да. Сосиска пожарилась охуенно, она прям дала сок. Такой типа. Сосиска сама по себе дешевая, да, если взять какие-то купаты, наверное, блядь, ебаные. Либо даже тот же, блядь, этот шашлык. Ну, для шашлыка нужно обустроить, чтобы все удобненько там лежало, его самого надо заготовить, это все такое. Можно просто вот элементарно пожарить сосиски с хлебом. Может подготовиться чуть получше, чем я, да? Там взять какие-нибудь длинных палок, заточить там, чтобы там типа это коры не было, там насадить их, чтобы руку не обжигало, как мне. Ну, в принципе, можно и так. Но это неприятно, когда руку жгет, когда жаришь сосиску. Ну, все это знают, наверное. Такая неприятная хуйня. Когда короткую палку там где-то нашел, заточил, не удержишь, блядь. Все хуйня. Ну, вот костерок все вроде потух, без всякой хуйни, все нормально.
Стараюсь не шуметь. Зверье всякое ходит, блядь. Шароебятся волки там, блядь, медведи, кабаны, олени, лоси. Ну вот это вот все. Дичка. Сразу говорю, я охотиться не умею, я слабый. Это кто-то другой этим занимается. Если кто умеет, вообще шикарно. Туда пошел, блядь, что-то пособирал, там мышек половил, блядь, с какой-нибудь с рогатки там, блядь, либо с чего там, нахуй, блядь. Может камень кинуть в глаз, блядь, лобешник. И получится, так сказать, ну, некий перекус. Вот. Всегда еду в лесу найти можно, мне говорили так. Можно. Красота. Надо же жрать вторую сосиску прям на камеру, я хуй знает. Да ладно, давай похаваю, что. Я куда бы энергетик поставить? Тут неровность, тут нету, блядь, ровной поверхности нигде в лесу. Недоработка. Некая. Недоработка. Блядь. Не поели нахуй, ребятки нахуй лесные, мои сосиски, пока я тут нахуй разглагольствовал. Элементарные салфетки взять. Это ладно, оботремся как-нибудь. Блять, ёбаный в рот. Ну мне ровно сосиски резать. Вторую захаваю сейчас и начну нахуй собираться. Фуф. Ой, простите, пожалуйста, меня, дорогой леший. Вот. Наверное, не буду никакие склейки делать. В этом нет смысла. Потому что все четко и по делу получилось, да? Никуда особо не отходил. Просто взял, начал записывать, все сделал по-быстрому. Ну, часик, да? Сколько? 40 минут. 43 минутки. Ну, норм. Ну, норм, я считаю. Ну что, посмотрим. Охуенно. Просто божественный вкус. Ну, классический. Чтобы соуса туда какой-нибудь майонезика въебать. Вообще нахуй песня. Да, это пиздато. Это пиздато. Ничего не скажешь. Все вышло, все получилось. Даже, блядь, костер нахуй развел. Типа, все нормально. Пожарить получилось как-то. Типа, все охуенно. Заебись. Я не думал, что на самом деле костер получится развести. Ну, я справился. Охуенно. Да реально больше можно сделать. Это не так сложно оказалось. Ну, типа, я знал, что это не сложно. Но думал, что будет еще более сложно. Типа, потому что он у меня будет тушиться постоянно, либо какая-то хуйня. Но повезло то, что дохуя листвы с осени лежит. И дохуя сухих палок. Просто дохуища. Дождя давно не было. Земля сыроватая, но прям на поверхности. Типа вот как раз на этих листьях, которые лежат тут, высохшие, на них дохуища просто палок. Просто дохуища. Типа они все такие, их можно полить нормально причем. Вот. Ну, в целом все. Да, сейчас даем. Надеюсь, там нормально все слышно будет. Вот это меня больше всего беспокоит.
Я выложу по-любому. По-любому я выложу это все. Даже если нихуя не слышно, будет еще смешнее. Потому что этой хуйней час занимался, и нихуя не слышно. Хоть что-то, может быть, будет слышно, но все равно будет забавно. Ну все, тем временем я прощаюсь. Ну не, сигаретку закурю. Хочу еще сигаретку покурить. Не хочется почему-то прекращать видеоролик. Так хорошо что-то сижу, что-то, блядь, пизжу, какую-то хуйню несу бесконечно. Мне вот очень нравится. На самом деле. Не хочется заканчивать видеоролик, блядь. Еще потерпите, посидите, думаете, блядь, давай нахуй вырубай. Нихуя. Сейчас я еще сишку покурю. Вот. Вроде нормально, листы всякой хуйни не осталось. Надеюсь, мне в сумку не змея, блядь, не гадюка не заползет. Сейчас, блядь, дома открою, нахуй, кучу я выложу. Ну что меня цапнут. Хотя с гадюки вроде немного яда. Ну ладно. Если дохуя гадюк кусает. Была история, помню. Ехала одна женщина у нас там, где я жил давно. Женщина что-то ехала, блядь, какой-то хуйней. Занималась. Куда-то ехала на машине своей, пошла поссать. А там гнездо прям села на гнездо гадюк. Бля, не видно нихуя. Села прям на гнездо гадюк поссать. И все, и пизда. Ее нахуй там это сколотили, блядь. Заплели, ну все, и схавали. Вот смотрите, куда вы садитесь ссать, стоите ссать, если вы мужчина. Надо с этим все аккуратно. Лес, он, блядь, ошибок не прощает, как известно. Топчик, вообще топчик. Ну, всяких вроде жучков, паучков нет на мне. Ну, это ладно, дома проверим. Если поснула, ну что ж поделать. Энцефалитом кто не болел, да? Правильно? Телефон еще, телефон-то вот он. Вот таким образом можно отдохнуть в лесу. Элементарно просто. Просто элементарно. Без всякой хуйни. Я даже сейчас сфоткаюсь. Оп. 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 Вроде фоткался. Ну похуй. Все элементарное просто. Да. Здесь хоть, может быть, даже окружающую природу слышно будет. Потому что тут очень шумно. Птички чирикают, жужжат всякие, блядь, пидорасики мелкие ползают. Вот. Ну, в целом красиво. Красота. Можно просто в тишине походить, посозерцать, посмотреть на кроны деревьев. Там даже вот уже листва появляется. Ну, то есть эти почки набухают и в листву превращаются. Уже скоро тут все зелено-зелено будет. Я ебу. Пиздата. Пиздата. Бля, животные ходят, сука. Заебали. Каким-то образом, да. И недалеко я ушел от гнезд всяких, от пещерок, от берлог животных всяких, от их места обитаний. Вот они тут шароебятся, ходят туда-сюда. Ебись. Ну, в целом, ладно. Сейчас заканчивать буду, докурю, допью, пойду домой, все это нахуй там отсмотрю. Да и выложу, правильно. Уже всем пока. Всем, блядь, приятной весны. Потом лето, осени и зимы. Всем всего самого нахуй наилучшего. Все, давайте. Бывайте, ребят.